Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами будет Артур, и я вам покажу, как сделать самый компактный камин в Майнкрафте. Для этого нам понадобится редстоун, огненные шары, адский камень, красный факел, рычаг, раздатчик, липкий поршень, железные прутья и железный блок. Больше нам ничего не надо. Сначала мы строим вот такую вот композицию и роем 3 блока. И тут вот ставим вот так повторить. Ой, как там? Липкий поршень. И вот сюда мы ставим адский камень. И на поршень мы ставим раздатчик. Теперь берем блок железа, любой, и закрываем вот это. Вот так вот. Все, теперь сделаем вот так вот и проведем редстоун. Вот так вот. Так. И поставим вот так рычаг пока. Нам надо поставить редстоун вот на раздатчик, но мы не можем так ставить, даже как мы не пытаемся. И поэтому вот мы кликаем на эту стеночку, и редстоун ставится вот сюда вот. Теперь мы сюда кладем кусочек редстоуна, а сюда вот мы на раздатчик кладем. Ой, ну не получается у нас, видите, не так. А нам надо сюда положить красный факел. Мы вот так нажимаем, и у нас ставится красный факел сюда. Да, вот сюда ставится у нас красный факел. По крайней мере, все. Нам осталось только запомнить раздатчик огневыми шарами, и все готово. Надеюсь, в следующий раз, когда буду снимать, дождик не будет капать. Нажимаем на рычаг, и у нас загорелся камин. Выключаем его. Он у нас... Ой, извините, у меня вскипело. У нас он выключился. Ну, на сегодня это пока все. До свидания. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.